Приехал вот этот вот кран и начал пытаться снять конструкции с квартиры 25. На ну, что мы сказали, покажите нам проект. Они сказали, что какой там проект, это же строительный мусор, о чем Они не предоставили документы на демонтаж, вот конкретно, допустим, вот той конструкции, потому что это прибегает к... к квартире. Приехали. Кто вызвал полицию? По законодательству невозможно разбирать поврежденные конструкции, если нет проекта. На ваш вызов приехала полиция. Все, не переживай. Я не знаю, я полдня буду... только работаю. Работа <класс> <и> пока прокращаем. Как <класс> без проблем. Ми зараз розробляємо проєкт відновлення житлового будинку за адресу вулиця Свобода, 11, Друг 13. Ми хотіли документи на проєкт демонтажа дому по вулиці Свобода, 11, Друг 13, повріждених конструкції. У мене є проєкт, мой внутрішній проєкт, який я делаю для робочих. Покажите. Покажите его. Как мы с вами говорили, когда встречались. Вот это уберется. Вот это останется. Вот уберется. Вот тут мы посмотрим, что здесь будет находиться над первым этажом. Все. Ну хотите, можно разрушить его, можно, но зачем? Смысл вот. в этом? Мы же хотим, чтобы его не разрушили. И мы не хотим его рушить. Но вот это надо убрать, вот это стоять не будет. Там новые плиты надо класть, там новые пояса армированные Все? надо делать. То есть какая наиголовнейшая. за месть э, разборов завалов, поврежденных конструкций, в одно прекрасное время мы придем и дома не будет. Для того, чтобы выпустить проект реконструкции дома, нужно понять... У нас вот есть раз, два, три этажа. Есть? Да. Есть. Для того, чтобы понять, что на втором и на первом этаже, как вы предлагаете это понять, что с плитами там внутри? Надлежат То есть вам плитами? надо сначала расчистить это все, а правильно как? посмотреть я не понимаю, это... Что там? Ну как я должен подписать проект? Что скажете на это? Ну как я Вам должен? Расскажи. Ну, что ну, ему, чтобы, чтобы проект составить, ему надо расчистить. Это. Хорошо, вот они это. Стр... Я, вот, не, вот я они, не специалист, вот, но я так понимаю. Вот они, Хотите? вы нам слово Если даете? даете? Еще что восстанавливать? Раз. Смотрите, вот эта часть будет полностью стоять, арка будет стоять, вот эта часть тоже будет стоять. Вот это окно будет. Вот эта стена, по ней есть действительно вопрос. Если стена начнет идти гулять, то тогда не на вышке отбойным молотком пройдутся полностью по трещине, чтобы не трогать балкон. Все остальное остается.